Всем привет, с вами Турбомикрон. Значит, сегодня мы продолжаем нашу эпопею по восстановлению мотоциклов Honda ST1300 Pan Европа. Значит, напоминаю, это элемент пригнанный в Швейцарии 2007 года, а этот куплен в Беларуси. Сейчас здесь мы купили уже все пластики, все пришло по наружу. Заказали вот этот передний паук. Вот можно сказать, так паук здесь у нас деформирован. Пробовали мы его равнять, в итоге решили купить новый. Сейчас заказали новый, он идет с Польши. Вот. И он у нас, этот мотоцикл, не заводится. Сейчас у нас задача такая. Первое, завести мотоцикл, чтобы он завелся. Посмотрим, почему не заводится. Возможно, не поступает давление топлива. Может быть, что-нибудь где-то не контачит. Второе, нам надо, у нас текут перья. То есть нам надо тут поменять сальники. Ну, это как и в том мотоцикле. Ну и дальше у нас вот здесь вот проблема вот с этой вот головкой. Значит, будем снимать головку. Она у нас есть целиком в сборе. Купили ее. Будем менять, будем выставлять ГРМ. Будем регулировать зазоры в клапанах. Ну и все остальное. Окей. Что ты делаешь сейчас? Проверяешь аккумулятор? Да, вот этот вообще 0. 3,8 вольта, то есть это который в Беларуси, да? Да, это трупак, а здесь показывает сколько там? 10,7. В принципе, вот этот ты будем заряжать, сейчас как бы поднимать бак, мы его подзарядим. Ставишь, короче, его на зарядку, да? Да. Ну что, подключаем зарядное устройство, да? Да. Сейчас будем заряжать аккумулятор. Это разряд показывает, да? Так, есть мануал. Это в ручном режиме. Угу. Это в автоматическом, да. Все, поставили. Ну что ты делаешь? Расскажи. Сейчас будем бак откручиваем бак, чтобы добраться туда, до этой рампы высокого давления. До чего добраться-то? До рампы высокого давления. То есть нам бак надо Рампы поднять. высокого давления? Да. Там, где топливо под давлением, чтобы понять, доходит от насоса туда топливо или нет. А, пока не ясно, да? Да, но еще туда не. Короче, ты думаешь, пока проблема именно в подаче топлива, да? Да. Складываем все аккуратно сюда. А, вот все приготовил, молодец. Все сделал аккуратно. Стеллаж целый собран. Вот это дело. Короче, сейчас снимаем бак. Вот, отлично, пошел бак. Получается, он держится на двух болтах, да? Переходи на заднюю. Не то чтобы на двух. Он держится вот здесь, еще ось такая идет. Ага. Крепежная ось какая-то, да? Да. Вот. Вот она. Ага. И что, ее надо вытащить? Вот видишь, он может сюда передвинуться, вот сюда назад. Это, кстати, я только сейчас понял. Молодец. Чтобы его назад поднять, вот так вот его. Чуть-чуть. Тут что, вот этот контакт или что это? Ну вот это вот воздухан надо снимать. Это воздухан. Не, вот контакт. А вот это вот я не знаю, откуда это тут взялось. Наверное, там не было, да? Потом, по-моему, нет. Надо все-таки, наверное, откручивать его. Все, откручиваем.
Опс. Ой, ёп. Но я его вижу. Там проводочек этот не оборви. А, уже? Не, вот мешает. Какой-то... Что это? Для чего? Для антистатики какой-то, я хер его знаю. На том не было такого, да? Нет. Это механизм. Механизм, как он, заземления или чего? Да, заземление. Заземление, да? На белорусском мотоцикле его не было, но, скорее всего, сорвали его. На швейцарском все в оригинале, все есть. Надо соединить шланги топливопроводные, чтобы их не порвать. Аккуратно их подсоединить. Может, надо с той стороны его тянуть? Какой? С той? Ну, Как раз бак какой-то поновее. О, фиг, что это? грязь какая-то. Дерево какое-то. Ну, может, это при ударе попало. Это электрический датчик. Топливо, наверное, показать, да? Я прямо могли бы и так попробовать. Сейчас ты снимаешь кожу когда, да, защиту? Да. Контакт соединяешь. Это высоковольтный? Нет, это просто датчик. Обыкновенный датчик. А чего датчик? Забитости воздушного фильтра. А, понял, вот техника, да? Так, ну что, откручивает отверточкой? Это корпус воздушного фильтра откручиваем. Заодно посмотрим состояние фильтрующего элемента. Ну как он там альпийскими лужками дышал? Фильтр. Там все отлично должно быть. В Швейцарии там чистый свежий Да, это воздух. самый. Альпийский. Кто у нас сейчас там медок выращивает? Пчел. Где? В Австрии, там же рядом. Лужков, да? А, да, Лужков, да. Ну это рядом. Медок. Ну так правильно, это не московский, это швейцарский. Когда вся Москва задыхалась в дыму, там эти земли горели, так что Лужков сделал? В Австрию. В Австрию рванул, Там медком почищалось. поправляться, да. Да. Не то, что вы колбасу кушаете, а он травку, натуральный медок. Медок, ну, швейцарский. Шоколадик, медок. Сделаем этого дракона, поедем, тоже туда съездим, навестим нашего дядьку.
Посмотрим, где его там усадьба. Швейцария. Швейцарии, да? На лужках альпийских, все на альпийских В лужках. Австрии, то есть, говорю, Швейцария. Хотя там много. Австрия. Что Австрия, что Швейцария. Так. Зона природы. Что Австрия, что Швейцария. Сплошная Румыния. Поймался. Так, последний. Не, да? там вон Нет? еще А, два. еще одна есть. 2-2 спереди. Какие-то нетруднодоступные такие. Ну, есть немного. Вот эти так снаружи находятся. Может, какую подпорочку надо? Да, я тоже думаю, может. Вот придумали такое приспособление, Да. чтобы бак не снимать. Лайфхаки. Подперли его, да. Лайфхакеры. Ой, то есть хакеры. Кстати, он на развал схождения заехал. Ну. На развал, на подвеску, а в том же развал. Ну, рядышком у нас развал тут. Хантеровский, американский. Ё. Вот он, вот он. Сейчас. Удачно упал. Как созвучно летел, да? Да, удачно. Ну что, снимаешь крышку? Ну что там, альпийские лужки? О, какой он чистый. Нифига себе. Так вообще все чисто. Он не ездил на нем такой чистый. Или там в Альпах такой из воздуха. Чистота вообще ужас, поражает. Как он помыт, как с завода только. Только вот что это такое? Как тяжело сказать. Пока не ясно. Во. Нет. Фильтр, ну, немножко запыленный. Ну, это легкая пыль, это же даже не грязь. По лесу, наверное, где-то проехался. Но фильтр еще в хорошем состоянии. Да. Практически новый. Хороший очень. 14.05.14 года. Но он, походу, мало ездил на нем. Как бы 5 лет, но такое чувство, что он... Ну, сами видите, какое состояние хорошее. Воздухозапорники эти, все новое. А, так смотри, сюда даже никто никогда не лазил, никто не подымал их. Ага. А так зачем лазить? Ничего себе. Мы будем пираскать. Все заводское, ёпси. Что заводское там? Ну, вон, видишь, это вот краски, метки стоят заводские. А, что не вскрывалось, типа для Да. гарантии? Да. Ничего себе. Вот это мне очень нравится. Ну, так новье, можно сказать. Тут вообще состояние его очень хорошее было. Так пробег небольшой. Ну да. Мне кажется, что он даже фильтр не менял еще, воздушный даже ни разу. Да нет, скорее всего, менял. Да. Слишком он в хорошем состоянии. Ну, может быть, поменял там. Ну, воздухозаборники тоже все чистое, все вообще, пластик чистый. Ну вот и как эти саморезики выкручивают так, ну, с таким усилием. Да? Чувствуется, что никто сюда еще не раздрочил их. Девственные. Да. Сейчас мы это дело все поправим. Это же да. поправимо. Ну, да. Ну что, первое готово. Ну ладно, пока ты это откручиваешь, попьем пока чайку, наверное. А ты крути гаечки. Ну что, последний воздуховодик? Ну как идет? Туго идет, так с натяжечкой. Ну хорошо. Никто не лазил сюда. Не, ты видишь, заводские эти пломбы стоят. Опс. Все сняли. Так, дальше наша задача вот эти вот подкручивать, вот. И мы доберемся, снимем эту крышку. Ого. Тоже плотно все. Ёпсель мопсель, даже прокрутилось. Плохо выкручивалось. Вот это последнее. Вот еще две, вот видишь. Отвертка они не поддаются, берем ударную отвертку и сейчас будем вот так вот их. Так она крутится за счет удара, да? Она сжимается, видишь, вот она я понял, подпружиненная, понял. она Она вот- сжимается и выкручивает. И плотно сидит там, да? Пошло, да? Ну все, пошло. Трындец, да? Ну да. Техника в А руках как быть с нельзя. людям, у кого такой нету, да, херни?
Вообще, да. Прикольно. Все, ёшкин перец. Все, крутил. Что, все пошли? Да, Шикарная вещь, правда? вообще трындец. Покажи, как ее еще раз. Короче, она видишь, на нажимание. это специально... Завернутые. Ага. Бит с завернутыми гранями лицевыми. Вообще просто... Вообще тема. Все. Дима, давай без матов так. Не ругайтесь. Бог простит. Так, Нет. тут один шланг. Зашпинтованный. Нет, тут... Эх. Спасибо, дядя Саша. Молодец, Саша, молодец. Куда его поставить? Так вон на стол, Саш, поставь. Выверни вывернется. здесь. Или Тарасик спиздит. Ой. Точно. Нет, ну тут Тарасик Только поставь точно. его на тот железный, да. стеллаж. На стеллаж. На стеллаж поставь. Что-то мешает что-то? Ну, это вот шланг. Еще снизу, да? Бля, как плотничком. Ну, нормально. Что у нас? Вот удобно. Вот какие-то метки стоят, да? Что это за метки? Ну, это то, что вот закрутили при сборке мотоцикла ставится. И вот то же самое стрела. Здесь вот на всех сопряженных деталях ставится. Да. Паутинка.